Нанесение кварцевой грунтовки Церезит СТ16 на базовый армирующий слой. Дом, построенный по технологии смарт-блок, утеплен фасадным пенополистиролом ППС16ф 200 мм. Выполнен базовый армирующий слой. Подготовка к декоративной штукатурке. Декоративную штукатурку будем наносить после того, как потеплеет. Сейчас ребята приступят к приклейке фрезерованного ППС на цокольную часть дома. Видите, капельник с сеткой. На окна стоят элементы примыкания с сеткой пенопласт польские. Будет у нас камешковая декоративка 60 СТ60 1,5 мм церезитовская. Клей у нас баумитовский.